Никита, вчера разговаривал с одним военным, и на мой вопрос: когда мы сводим Курскую область, он говорит: а зачем? Уже месяц прошел с момента вторжения, по сути, ну да. на территории Курской области. И сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки. Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем те или иные территории. Или почти нет. То есть явно здесь есть свои проблемы. Они объективно существуют, потому что на самом деле, если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта. Ну да. То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса. 6. А, все, дивиться, почаненьке, диви. весь квартал ви. Не дивлячись на те, що в місті залишається багато мирних мешканців, Росія намагається виконати наказ Путіна про те, що до 1 жовтня звільнити Курську область. Ми бачимо сам принцип звільнення Курської області. Ворог наносить удари по мирним помешканням і звільняє не лише територію, а звільняє людей від життя, від нормального існування. Ми бачимо за моєю спиною це мирне помешкання людей, які тут проживали, все згоріло до тла. І за останній час таких влучань по мирним помешканням дуже багато. Прилетіла, вот десь горяла десь, на паралельній вуліці вчора цілий день. Хто обстрілював? Наші. Ну, звісно, хто. Війська Збройних сил Росії нещадно обстрілюють місто суджа. Ми бачили дуже багато вже руйнувань. Це в основному будинки місцевих мешканців суджі. А це льодова арена. Витвір Газпрому для дітей, як написано, але е, саме російська ракета влучила і знищила повністю льодову арену. Ось сама вороночка від прильоту. Контрнаступ російських військ, що це? Дуже нагадує той наступ, який відбувався на території України в районі Авдіївки, Бахмута, Херсона, Маріуполя. Тактика випаленої землі. За ці дні в самому місті суджа були знищені досить велика кількість адміністративних приміщень, будівель цивільного населення. Ну, на кшталт цього. Підсумовуючи, хочу сказати. Что визвольна борьба Российской Федерации по отношению до своих мешканцев, они их визволять от всего, от земли, от життя. Россия, страна террорист. А затем мы говорим, что все идет по плану. Не извини. На территорию Российской Федерации, в Курской губернию, вторглись нацистские войска. Так. У нас такого плана не было. Мало этого. Благодаря героизму наших людей удалось их остановить. Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию. Так, цель. Члены. Получилось? Но они к этому стремились. Они стремились. Если мы получилось? и это сейчас. Минуточку. это разные вещи. Ну, наверное, Но если мы сейчас что скажем, получилось. что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал что ли? Проводя мониторинг информационного пространства, мы застрелили поведомления в российских пабликах про то, что, небыто, казачьи локни. Украинские військові безчинствуют. Знущаются над населением, расстреливают, знущаются над детьми, дети поранены. Мы вырушаем проверить этот факт. Вас загоняли в дома? Нет. Нет, так загоняли. Просили не выходить. Вы не выходить. Ну... Перестрелка бывает, просили не выходить. Так было дело. Говорит, дети... детей, детей были. раненые были? Я никого не видела ранее. Да тут детей-то всего. Я не знаю, про кого это речь идет. Да не было такого, вот вот здесь не видно было. Здесь не видно. Я не могу сказать, что было. Может, ну, у кого-то когда-то раненые были до этого. А да. Может во время того, как они переешали, может, и за руль нет, нет, нет. нет, говорят, что в селе находятся дети, которые ранены. Нет. нет. Ну нету воды, да. Света у нас нету, газа нету. И связи у нас никакой Но мы нет. Никто не над над нами вот вы меня сейчас снимаете, да? Да. Я говорю без всякой вот у меня племянник мой, моя вот все стоит. Никто пришли нам и, и, ко и консервы, да, и консервы, и вот такое не первое необходимость нам оказали. Никто над нами не издевались и никто абсолютно. Тетя Люд, тут вот пришло, что над нами издеваются, над нами мы сидим без воды, без газа. Но вот. Никто не издевался. И нам, нас еще кормят соседи, спрашивают, не сидите голодными, спрашивайте, голодными мы не сидим. Издевание, я не знаю. Это просто абсурд. Никто нас не обижал. В первые дни была перестрелка. Возможно, и были, были раненые, возможно, были убитые. Но это была перестрелка, это война. Над нами никто не издевается. Мы проверили российские побрехеньки и э, стало так, как мы и гадали. Жоден з закидів российской армии не підтверджено. Все смеялись над Борисом Джонсоном. Почему же он такой розведет сорвал такие прекрасные соглашения, которые были заключены э, в Стамбуле? Они же были такие хорошие, такие удобные. А Борис Джонсон оказался прав. Он сказал украинскому руководству, а зачем вам эти соглашения? Мы обеспечим вам победу над Россией. И без этих соглашений он ошибся немного. Не обеспечили победу Украине, что было невозможно. Но Украина с тех пор отвоевала, я уже говорил, часть территории от России своими силами. И за два года Россия не вернула этих территорий. Так кто же оказался прав? Джонсон, который сказал, а зачем переговоры вы отвоюете сам? Ситуация сегодня на линии боевого сокращения, она довольно Сложне і опасне, прежде всього для Росії підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.